Следующий звук О. Короткий О. Hot dog. Он еще может выглядеть вот так. В британском английском читается как hot dog, в американском hot dog. Между А и О. Следующий звук короткий У. Put, look. Он может выглядеть вот так. И безударный звук Weather, weather, the, weather. Он может выглядеть вот так, если это американская транскрипция. Weather, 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 weather.